Станом на 16.14 Віктор Інукович не йде у відставку. Про це він заявив в інтерв'ю харківським журналістам. Це відео спілкування наводимо вам у повному обсязі. Віктор Педа ситуація в країні критична. А, що ви можете сказати по тому поводу? Дайте, пожалуйста, вашу оцінку про сходящому забуті. Я абсолютно уверен в тому, що це такий примір. который увидела наша страна и весь мир, пример государственного переворота. Я делал все для того, чтобы в стране не было кровопролития. Мы приняли два закона об амнистии. Мы делали все шаги, которые бы стабилизировали ситуацию, политическую ситуацию в стране. Но произошло так, как произошло. Я приехал в Харьков вчера поздно вечером. Я хотел принять участие в сегодняшнем съезде депутатов всех уровней, общественных деятелей. Но получилось так, что я не мог поехать, я не мог терять время, потому что я должен был все время быть на связи, чтобы не допустить дальнейших кровопролитий. Меня все время пугают ультиматумы. Я никуда не собираюсь уезжать из страны. Я не собираюсь подавать в отставку. Я законно избранный президент. Мне давали гарантии, все международные посредники, с которыми я работал, что они дают гарантии безопасности. Я посмотрю, как они будут выполнять эту роль. А все, что сегодня происходит в большей степени, в большей степени, это, конечно, и вандализм, и бандитизм. И государственный переворот. Это моя оценка, я в этом глубоко убежден. Вы остаетесь на территории Украины. Я остаюсь на территории Украины. Я буду призывать всех международных наблюдателей, всех посредников, которые участвовали в этом политическом конфликте, чтобы они остановили бандитов. Это не оппозиция, это бандиты. Все, что происходит в парламенте, на выходе из парламента депутатов бьют, забрасывают камнями, запугивают. Решения, которые они сейчас принимают, они все противозаконные. И они должны об этом слышать, слышать от меня. Я ничего подписывать не буду с бандитами, которые сегодня терроризируют всю страну, украинский народ. Позорят Украину. Вы подписали все условия, которые были предоставлены оппозицией. Майдан не расходится. Что делать в этой ситуации? Как быть? Что я буду дальше делать? Я буду делать все, чтобы защитить свою страну от раскола. Я буду делать все, чтобы остановить кровопролитие. Я еще не знаю, как я это буду делать. Я уже сегодня много встречался с людьми, советовался, у меня была такая возможность. Я дальше поеду по юго-востоку страны, который пока еще менее опасный или более безопасный. Я буду продолжать ездить, встречаться с людьми. Во-первых, я хочу найти ответ что мы будем дальше делать в нашей стране? По какому мы пойдем пути? И, конечно, та паника, которая сегодня охватила, я скажу, нормальных людей, и на Западе, и на Востоке, и в центре. Я видел, что делается в Киеве. По моей машине стреляли. Но у меня нет страха. меня охватывает горе за нашу страну. Я чувствую ответственность. И что мы будем дальше делать, я буду каждый день об этом публично говорить. Каждый день. Вы уже общались с представителями Евросоюза? Работает министр иностранных дел. Он пока еще легитимный Кожара Леонид Александрович. Вчера он мне докладывал о том, что он разговаривал с европейцами, с министром иностранных дел Польши. Вчера вечером он звонил в Соединенные Штаты. Вчера я имел разговор с президентом России Путиным, который мне сказал о том, что он разговаривал с президентом Соединенных Штатов Обамы. И я надеюсь, что я вот все эти дни тоже буду вести эти переговоры. Спикер Верховной Рады Рыбак подал в отставку. Что вы можете сказать по этому поводу? Его избили вчера. Он приехал ко мне, по пути стреляли машины. Приехал ко мне и попросил, чтобы я его забрал. Я его забрал и сейчас отправил его машиной в Донецк. Точно так и глава администрации Клюев. Сейчас пошли угрозы судьям Конституционного суда. Вот, ну, вчера, допустим, я, я говорю, депутаты выходили в партии регионов, с парламента их забросали ко мне Активно и из партии регионов выходят партийцы. Есть э, люди, которые не выдерживают, боятся за свои семьи. Ну есть и предатели. Я не хочу сейчас э, об этом говорить. Я не хочу называть никакие фамилии. Пусть это будет на их совести, на их ответственности. Партия пережила много таких времен. Мы пережили 2004-2005 год, когда вышло из партии порядка 200 тысяч, но потом вошло в партию более 600 тысяч. Сейчас ситуация, наверное, повторится. Там полтора миллиона, но ну пусть выйдет 500 тысяч, хотя я не думаю, что столько много выйдет. Все равно партия здоровая. Мы видим повтор нацистский, когда в 30-е годы в Германии, в Австрии нацисты приходили к власти. Це повтор. Запрещали партії зараз теме. Запрещають партію комуністичну, партію регіонів, вішають ярлики, пресліду, б'ють і збивають людей. Жгуть дома, офіси. Более 200 офісів партії регіонів в Украине. Це було інтерв'ю Віктора Януковича харківським журналістам. меседж, що відставку я не збираюсь.